Безупречная библиотека в 21 веке нам необходима, поскольку некоторые люди, зависящие от современных технологий, слегка деградируют. Как говорил Бернард Шоу, разумный человек приспосабливается к миру, а неразумный человек приспосабливает его к себе. Поэтому прогресс зависит от неразумных людей. Для меня яркий пример – это областная детская библиотека, которая поможет развить в себе разумного человека. В 21 веке книга занимает важную роль в человеческом социуме, ведь намного приятнее держать печатную копию в руках, чем получать. Книги — это наша жизнь в целом, а так как они хранятся в библиотеках, то библиотеки — это наше светилище жизни. В нашей областной библиотеке много конкурсов разных веков веб-квестов, программ. И каждому современному человеку будет интересно прийти и почитать книгу, если сидеть перед компьютером. В нашей библиотеке очень много всяких конкурсов. И здесь очень интересно. Всегда ты можешь для себя найти что-то новое. И, ну, в общем, здесь круто. Приходите. Я считаю, что детская областная библиотека нужна для современной молодежи, так как это отличное место для того, чтобы провести время, хорошо поработать, и здесь очень творческая атмосфера. Мы можем общаться с волонтерами из других стран, читать книги на разных языках, читать книги онлайн, сидеть в интернете. Библиотека постоянно усовершенствуется, поэтому нам интересно ее посещать. Библиотека это не только ну, территория для общения. Здесь можно не только читать книги, но еще хорошо провести время и пообщаться. Для меня чтение – это порыв эмоций, фантазий и всего-всего. Читая книги, человек познает сам себя, раскрывает в себя какие-то разнообразные стороны, свое «я». У каждого человека есть в своем маленьком «я» маленькое место, маленькая вселенная. Которые читая книги, мы ее немножко развиваем. Размышления, фантазия – вот главные друзья при чтении. Поэтому читайте, читайте и еще раз читайте. Для меня книга – это моя жизнь. Для меня чтение книг – это много, ведь они развивают наше воображение, и мы наполняемся эмоциями, которые не получить от просмотра фильма. Ну, это чувство, познание чего познание чего-то нового, необычного. Также я развиваю свою личность и в дальнейшем со мной будет интересно работать, разговаривать, какие-то вести темы совместные. В общем, книга это все наше будущее. Для меня чтение — это всегда способ узнать что-то новое. Сумми, я читаю людьми всегда интересно общаться. Поэтому мы не должны стоять на месте, а должны двигаться вперед и делать мир и себя лучше. Для меня чтение это как открытие нового мира и познание самого себя. Как вы нас называете? Да, да, да. Поколение Google. Да, мы поколение Google. не очень